петушиная возня, братец мой. Сегодня поговорим о петушиной возне, которая, вот знаешь, может нахлобучить вот каждого человека в этом мире, понял? И человек, если вот занимается, вот знаешь, петушиной возней, он ни к чему вот не идет и ни к чему не придет в жизни. Братан, Петушиная возня это вот эти вот, знаешь, сосихуй пидорассия вот это вся, понял. Вот эти вот тиктоки там крутить там. Просто бессмысленно, понимаешь, вот э, просывать свое время вот никуда, понял. И в жизни вот никуда вот не стремиться. Ни к чему вот в жизни не идти, понял. И полностью вот обессиливать, обесценивать свою жизнь, брат мой. То есть, брат, вот смотри, еще одно, это, знаешь, веселье, бессмысленное, то есть, вот, петушиная возня, братан, это веселье бессмысленное, там, знаешь, там, человек может ждать, там, каких-то, вот, знаешь, выходных, там, еще там что-то, и никуда в жизни вот не идти, ни к чему в жизни вот не стремиться, то есть, брат, дальше идем, это работать на дядю в долгосрок, братан, понял? Это работать на дядю в долгосрок просто, работать на ненужных работах, делать вот такие вещи, которые в жизни не нужны. Главное, чтобы, знаешь, там, главное, чтобы было, чтобы жилось. Человек вот в пиздорезе может быть, да? Главное, чтобы было, брат. Будет в этом видео мат, братан, сразу говорю, так что детям не смотреть. Там, и кто там знаешь не хочет, чтобы маты слышали там и так дальше не смотрите, так что полетели дальше, брат мой, э, братан, вот я тебе вот скажу, что петушиная возня, братан, может у тебя подключиться, это знаешь, есть у каждого человека эта петушиная возня, это брат, полностью деградация, полностью вот обессиливание человека, и человек вот ни к чему вот не идет, человек ни к чему не стремится, он без цели, понял? Он без цели. Человек, который занимается, знаешь, петушиной возней, это максимально, братан, он деградирует. Он делает так, понял, чтобы в жизни вот ни к чему не стремиться и полностью вот отдавать самого себя вот там дяде, понял, и таким персонажам, которые в этом мире вот ни к чему в жизни вот не приведут, понимаешь, то есть братишка мой, э, делай так, брат, чтобы в жизни ты рос только и процветал и не занимался вот петушиной возней, братиха, братуха мой. Я, я я тебе вот скажу, братан, что понял петушиная возня, вот это вот все сейчас понял, что вот есть там какая-то деградация, какие-то вот удовольствия бессмысленные. Это все петушиная возня, брат. Просто вот, знаешь, ну, бессмысленно вот человек теряет самого себя, теряет вот достоинство, знаешь, жизненную энергию полностью. И ни к чему не стремится, блядь. Вот он слабнет, понял. Это как будто вот гриб на всю жизнь напал на человека, понял. Он бессильный, он слабый. И в жизни вот никуда не идет и ни к чему не стремится, брат. Я вот, братан, понял, у меня нету такой темы, чтобы как-то вот заболеть, понял, и там неделями, понял, лежать там, писюн дрочить, там, еще там что-то, понял себе, там, чтобы выздороветь, там, гормональную систему, понял, подправить. Нет, братан, то есть я вот болею, понял, максимум 5 часов, понял, максимум 5 часов, ну вот в натуре тебе говорю, брат. То есть у меня вот такая вот грип, понял, если находит, понял, 5 часов, все. Это, братан, это помогает мне воздержание, понял. Это помогает мне, брат. Знаешь, такая вот энергия житейская. то есть, Что я вот не сливаю ее, понял. Я вот максимально ее вот ценю, понял. И вот коплю, и сливаю свои энергии. И у меня вот еще больше. Еще одно, брат, вот, петушиная возня, понял. это человек никуда вот не стремится. И у него вот, кто, знает что-то вот не делает, там, знаешь, вот, например, вот ты качаешь бицепс, да, вот у тебя, у тебя он вырастет, рано или поздно у тебя он вырастет, понимаешь, потому что ты рвешь микро -мысли, понимаешь, вот микро мясо рвешь, и оно обрастает вот еще большим мясом, понимаешь, вот это как. А если вот не развиваться ни в чем, понял? Это все, то есть у тебя атрофируется мозг максимально под э, такую среду, что просто выживаемости, понимаешь? Ну просто вот, например, э, смотри, вот я, да, вот занимаюсь чем-то там, что-то делаю, понял? Что-то там, чему-то вот иду, стремлюсь к чему-то, понял? Не занимаюсь вот петушиной возней, а человек, который занимается петушиной возней у него вот автоматически, понял, брат, в жизни вот, деградация и постоянные его вот деградационные темы, понял. И все. Как вот, к чему вот возможно вот прийти в жизни, если заниматься вот петушиной возней. Еще одно, брат, это бессмысленно просто тратить свое время. Это может быть вот информация, это может быть люди там, знаешь. Вот я вот работаю на гойской, скотской работе. Я вот знаю, что вот э, ну, там люди такие деградационные, понимаешь, я не хочу никого оскорбить, но это так. Но я вижу, вот, знаешь, по, -по человеку вижу все. То есть, что вот человек максимальный вот даган, понял. Максимальный. То есть. И все, братья есть. И что, и что мне вот приходится? Мне приходится постоянно вот дурачка включать, понимаешь, такого вот затянутого дагана, который в жизни вот никуда не идет, ни к чему не стремится и максимально вот, знаешь, тупит полностью. То есть максимально вот тупит полностью, брат. И все. И вот берет, да, вот, и все. Я включаю вот максимального дагана и все. И в жизни его, вот, знаешь, как будто вот вливаюсь в его, знаешь, пространство. И все, брат, только так вот в этом мире вот возможно выжить. Потому что если ты вот начнешь, понял, какую-то вот тему вот двигать, понял, что-то вот создавать, что-то творить, там, тебя вот э, неправильно поймут в жизни. И э, жизнь, она будет вот такая, понял. Ну, тяжкая, потому что, брат, ну, никто тебя вот не поймет, если ты занимаешься своими делами какими-то, понял, в жизни. Чему-то вот идешь, не занимаешься вот петушиной возней, понял. Ты в жизни вот стремись, стремись к чему-то. Дальше идем, братан, это э, полностью, знаешь, выливание из себя энергии. Вот эти вот тусы, клубы, блядь, вот это вот все, понял, оно все, брат... Знаешь, человека вот обессиливает, обесценивает человека. И человек вот ни к чему вот не идет. И человек вот ни к чему вот не стремится, понимаешь. То есть не выливай из себя вот энергию. Максимально, братишка, вот копи энергию. Твори что-то, создавай, понял? Не нужно вот тебе, понял, вот как-то выливать из себя энергию, чтобы быть таким провокиновым такой, такой сукой, понял, который в жизни вот ничего не хочет, ни к чему вот не идет в жизни. И максимально вот свою жизнь вот э, делает так, чтобы вот заниматься петушиной возней, понял. Не делай таких вещей, братан, потому что это бессмысленно максимально. Твори что-то, брат, стремись к чему-то и старайся, вот знаешь, не рассчитывать на дядю. Старайся, братан, не рассчитывать, не заниматься вот петушиной возней всю жизнь. То есть это может вот быть, понял, что человек вот максимально может заниматься, братан, петушиной возней, понял, и ни к чему в жизни вот не идти, ни к чему в жизни вот не стремиться и все. То есть, братья с работай когда вот не хочется тебе понимаешь на себя именно на себя на свою вот знаешь жизнь пойми жизнь она вот очень ценная когда вот ты вот осознаешь это что бля вот именно когда знаешь вот у человека ничего не получается он ну полностью вот как-то идет по течению у него подключена вот знаешь вот жизнь такая простая понимаешь? Каждый выбирает, вот, человек свой сценарий в жизни, понял? каждый, то есть, свою, вот, киноленту он может крутить. Или если у него, он не думает о своей жизни, у него подключается такая стандартная, понял, дефолтная жизнь, которая, ну, которая, вот, ведет его, то есть, знаешь, чтобы человек мог создавать, да, так его, вот, там, создают, понял. И человек в жизни вот никуда вот не стремится и ничего вот не делает. Над своей жизнью, над, э, знаешь, ничего не прокачивает, ничего. Просто вот занимается петушиной вознт всю жизнь и все. Я тебе вот скажу, братка мой, что не нужно вот вообще рассчитывать, понял, на этот мир, что есть. Твори свой мир. Делай свой мир, улучшай свой мир стремись к всему великому и самому лучшему. И все в жизни будет ровно, брат. Потому что если ты, пойми, будешь как-то вот, знаешь, отдавать самого себя вот на деградационные темы, которые полностью вот обессилены, понял, обессиливают твою вот жизнь, твое стремление, твое все, братан, это максимальный вот, знаешь, такой дяган который полностью будет тебя обессиливать, понял. У тебя вот селяется максимальный даган, понял, внутри, в душу твою, понял. И будет тобой управлять всю жизнь. Если ты, понимаешь, будешь как-то деградировать и будешь как-то вот выливать из себя энергию. То есть, скажу тебе одно. Не нужно сейчас, особенно сейчас, сейчас 21 век на улице, понимаешь, занимайся чем-то, стремись к чему-то, делай, твори, брат мой. И все в жизни будет ровно. Иди с Богом, брат. Пойми. У каждого человека есть в сердце Бог, который, знаешь, ему помогает в трудных ситуациях и так дальше. Но не нужно вот, знаешь включать вот эту петушиную возню, которая в жизни вот никуда вот не ведет человека, и человек ни, ни к чему вот в жизни вот не стремится. Понял? То есть это бессмысленно, брат. Делать, твори, брат. Стремись к чему-то. И в жизни только вот России процветай. Только так в этом мире вот возможно что-то и к чему-то вот прийти, братец. Потому что жизнь, братан, она, знаешь, очень вот время летит, братан. Когда ты осознаешь это, что тебе вот дано, знаешь, максимум, это максимум, брат, сто лет, братишка, ты каждую секунду ухапишься за нее, понимаешь? И будешь идти стремиться к всему великому и большому. Только так в этом мире вот можно что-то вот знаешь победить. И то не борись ни с кем, брат, потому что это будет бессмысленно, тебе будет даваться борьбой всю жизнь. Не борись, отпусти. Вот, например, у меня вот знаешь э, такие вот негативные соседи, которые вот развлекаются там, занимаются петушиной возней, понял? И я, короче, знаешь, мог бы там бороться, там мог бы там еще там что-то. Я полностью, знаешь, сделал такие вещи, полностью отпустил, и оно, знаешь, как-то вот прошло все. И я в жизни вот полностью стремлюсь всему великому и самому лучшему, братан. Только так в этом мире вот можно к чему-то вот идти, можно к чему-то вот стремиться и в жизни вот процветать и расти, братка мой. Так что давай, братан, растем, процветаем и топим во славу великой свободы. Мы сильнее, и мы не сломлены. Давай, брат, во славу.